Если найти его страницу в социальных сетях, он, Константин Колотов, счастливый семьянин, женат на лучшей женщине в мире и строит свой дом в Алтае. В реальности его послужной список намного больше. Путешественник, блогер, предприниматель. Он объехал вокруг света на деревянном велосипеде, в том числе африканский континент. И сегодня он в Ингушетии. А еще он пересек пустыни Сахара и Калахари, покорил вершины Непаля, Альп, Памира и не только. За 3 года мужчина посетил 72 страны мира, написал 4 книги и несколько статей. А все началось в 2018 году, когда Константин Колотов осознал, что хочет каких-то изменений в своей жизни. Период 7 лет, я примерно прикинул, сколько мне ехать 70 тысяч километров. Я там взял, что я могу в день проезжать 100-200 километров. Вот мне надо проехать 100 тысяч. Я разделил, посчитал, чуть-чуть хотя бы поанализировал и понял, что мне нужно будет ехать 5-7 лет. Но чтобы, знаете, такое есть выражение, что слона нужно есть кусками. И 7 лет мозг не помещается, не понимаешь, как спланировать 7 лет. И когда ты начинаешь большую задачу пить на малые подзадачи, то тогда ты начинаешь двигаться к каждой малой задаче, которая в совокупности дает как результат достижения общей задачи. И намного проще психологически. Максимально расслабленная обстановка и живой диалог. Тревел-блогер рассказывает о своем пути, опыте и не только. Сегодня он развивает миф о том, что для путешествия нужны большие деньги. Все, что необходимо – желание развиваться и создавать себе условия для достижения целей. Как я подумал, надо зарабатывать, если я все время еду на велосипеде и ничего не могу сделать? Первое, что приходит в голову, это стать блогером. У меня не было блогов никаких, я просто был обычный парень, который поехал в путешествие. И вот я, у меня ВКонтакте было, не знаю, 900 подписчиков или 1000. Например, ты хочешь поддерживать мое путешествие, ты свою карту регистрируешь, и тебе каждый месяц списывают с тебя $3. 30 или 100, сколько тебе не жалко. Это там не дороже чашки кофе, допустим, в твоем случае будет. И за один пост я собрал $320. К слову о велосипеде. В качестве транспорта путешественник выбрал себе не всеми привычный двухколесный с титановой рамой, а из бамбука. Способ провести эффект вау. То есть я ехал сначала по Европе, и люди видели, что я еду на деревянном велосипеде, и все удивлялись, спрашивали, как это едет, просили прокатиться, и всем нравилось. Собственно говоря, это, наверное, была основная задача, почему я выбрал деревянный велосипед, чтобы это было интерактивно и интересно, чтобы через него тоже знакомиться с людьми. Я сейчас могу сказать, как путешественник уже с опытом, проехавший 50 тысяч километров, не ездите на деревянном велосипеде вокруг света. Это сложно. Купите хороший велосипед, сразу едете на хорошем. Но если вы хотите, чтобы ваше путешествие было приключением еще, ярким, веселым, интересным, тогда можно и на деревянном. Именно с этим бамбуковым велосипедом Константин стал участником Ironman в ЮАР, ряд ультрамарафонов по всему миру, в том числе уникальный забег на гору Белуха. Я когда приехал регистрироваться, мне сказали, вы на этом не можете проехать наше мероприятие, там у всех велосипеды, там супер-ультра модные, новые, за $1 000 000, а у меня деревянный велосипед на больших колесах, они говорят, на этом нельзя ехать. Я говорю, почему? Они говорят, это невозможно, оно не доедет. Я говорю, я отсюда к вам приехал из России и проехал 25 тысяч километров. Пришли организаторы мероприятия, сказали, тебе можно. Невозможно стало возможным. Такой формат общения здесь каждому по душе. Молодежь задает интересующие вопросы, которые не остаются безответными. В числе слушателей Ахмед Наурузов. Сейчас парень активно работает над реализацией социальных проектов, поэтому часто бывает в молодежном доме. О встрече с путешественником узнал случайно, но рад, что стал одним из его участников. Действительно интересный человек, в 70 странах, если не больше, он уже посетил, и было интересно понять, как это произошло, как он очутился в этих странах, как он начал блог вести. И, соответственно, меня тоже это начало интересовать, и я сел, полностью все мероприятие прослушал тоже. К слову о монтаже и видео. Снимал Константин на обычную телефонную камеру, а также использовал дрон. Так у него получилось запечатлеть лучшие моменты своего путешествия и сохранить воспоминания на всю жизнь. Константин не только пишет книги и делится опытом с начинающими путешественниками. Мужчина является одним из участников сообщества «Вдохновители», в рамках которого он разъезжает по разным городам нашей страны и помогает подросткам осознать их цели, задачи, найти мечту. В Ингушетию путешественник приехал по приглашению Дома молодежных организаций. И я не мог отказаться от такого шикарного приглашения и не посмотреть Республику Ингушетия. Поэтому, как только возможность появилась, я сразу же приехал, согласился и невероятно счастлив тому, что приехал. Я, когда мы путешествовали сейчас по Ингушетии, особенно в горных районах, я показывал людям, своим друзьям видео, прямой эфир, они говорят, где это? Я говорю, это в Ингушетии. Они говорят, не может быть. Я говорю, как же не может быть? Смотри, вот и ребята из Ингушетии. И невероятно красиво. То есть сейчас ведутся, я вижу, что восстановительные работы башен, я видел на перевале, сделали невероятно красивое кафе с
такой встроенный в природный ландшафт инфраструктуры. Это классно смотрится, это не проигрывает лучшим, там, не знаю, европейским или каким-то другим курортам или странам. И Ингушетия невероятно красивая. Мне понравилось. Я со своей стороны, как турист, да, имеющий отношение как-то к этому, буду теперь продвигать вашу республику и, по крайней мере, своих друзей привезу. В этом и заключается одна из целей Дома молодежных организаций. Сегодня это не просто место, а возможность для развития творческих способностей молодых людей, реализации социальных проектов. Все силы сотрудников направлены на максимальное вовлечение молодежи в социальную среду. Такие встречи тому подтверждение. Данная встреча для студентов является тем, что студенты узнают, что происходит за пределами нашей республики. Есть много студентов, которые не уезжают у нас. Мы со своей стороны максимально стараемся показать всем нашим жителям, всем нашей молодежи, привлекать нам других народов, и проводить различные форумы. И таким образом наши студенты узнают, что происходит за пределами нашей республики, другие нации. Такие полезные и познавательные беседы Дом молодежных организаций планирует вовлекать и подрастающее поколение. Мероприятия со школьниками пройдут уже в начале мая. Хава Гагиева, Сулейман Костоев, Магаз 24.